Итак, ребзя, всем привитосы. У нас сегодня новая война. Давайте посмотрим, что у нас в меню. Так сказать, я врываюсь уже под конец. Ну, не под самый-самый конец. Давайте сразу зайдем. Ой, не-не-не. Чуть не перепутал. Это у меня на прокачечке стоит второе чудо. Так. Так. Вот. Раз, а где Ариэль? Где-то, наверное, вот она. Все, врываемся с двух ног, поехали. Так, ну давайте, наверное, сразу так. Тут надо чистить. Ой, хорошо. Так, это прям хорошо. Давайте, наверное, в этого скинем. Ну, вообще прекрасно. И вот так вот скинем. Ой, нет, только не надо, пожалуйста, его заряжать. Блять, ну зачем? Просто без комментариев. Просто сейчас возьмет, мне запорит все нахрен. Просто нахрен все. Просто конченое комбо. Так. Давайте бить сюда. Давайте бить все равно. Надо, чтобы добило вот этого пса. Есть контакт. Давайте так походим. Ой, синенький, хорошо. Еще бы немножечко синеньких вообще было прекрасно. Давайте так, чтобы этого, главное, не зарядило. Бляха-муха, и всех зарядит. Ну, это просто дичь, короче. Сейчас эквалайзер, короче, мне Квинель сносит троих. Просто-напросто. И, короче, я не могу бросить синий, потому что зарядится этот хер и снесет мне всех нахрен. И я, короче, провтыкал вспышку. Единственный вариант у нас это если бросить вот здесь вот красные. Сколько? Но этого не добьем мы, скорее всего. Он может воскреснуть. Ну давайте подождем. Если здесь синие сейчас не приедут, они... ну так еще может быть. Есть какой-то шанс. Добили, падлы. Вот сучандры. Сколько там у него? 405, да? 400, мать его, 5. Но нам нельзя оставлять и того уштырка, понимаете, в живых. Вот в чем основной прикол. Просто, ну вот никак вообще. Это разве что, если пробить. Так. Ну да, мы вынуждены будем убивать этого. Тот там нам наверняка снесет всех и вся. Просто. Еще и промахи добавил. Охренеть просто. Странно, что промахи не сработали. Ну и теперь просто на удачу. И просто он воскрес. Блядь. Это просто, ну просто у меня нет слов. Тупо опять жопа сгорела с первого тапка. Так, давайте выдохнем немножко и сходим вот сюда.
кот, могила, королева, где там ушастая, и Ригард. Поехали. Так, тут надо так вот ходить в надежде на желтых. На желтые не приехали. Все, расходимся. Реально один ход на поле. Просто вот как я люблю вообще. Бомба. Даже этот пес ультует на первой ульте. Ну давайте. Набросим так. Нам просто в принципе нечего терять. Не знаю, что должно произойти, чтобы мы тут выиграли, но пока все пахнет прям не то, что писюнами, а прям вот сложно описать мне это. Кот, увернись. Вот сейчас, пожалуйста, очень надо. Да хрен там плавал, просто с рук. Правильно, давайте зарядите, короче, эту псину еще, вот эту, да. Я так и хотел. Все, минус вся команда. Просто охренеть. Так, давайте сразу сходим, добьем. Так, сходим, добьем. Давайте возьмем наших... давайте зелененьких возьмем, наверное. Так, так. Так. Давайте возьмем обычного Ригарда. Все-таки эквалайзер, да. И возьмем, я не знаю, он можем эту взять, как ее, Ханну. Да, поехали. Как раз добивочный элемент. Просто, ну... Давайте соберем зеленый криз через желтый, вот так вот. Начинается. Давайте фиолетовый криз. Не, разломался. Ну и ладно. Так, кого мы можем бахнуть? Мы можем бахнуть, в принципе, вот этих двух говнюков. Сколько там у этого хп? 211, ему должно, по идее, хватить так. Да. Ему хватило, все, запускаем, значит, сюда. Два уворотика. Давайте похилимся. Просто все равно по-новому собираем уже. Все это возбрило. Сейчас, смотрите, произойдет какая-то магия. Сейчас поедет мега-комбо. Кобальта зарядит на X3. Он мне там с каким-то там усилением положит всю команду. Так, у нас чистка. Давайте ее подождем. Все, поехали. Ну, хоть добили. Хоть добили. Так, съедем дальше. Давайте сходим вот сюда. Значит, сюда возьмем... Угу. Возьмем так, возьмем так, возьмем
Так, Кару и Деандра. Где там Деандр? Вот он. Все, поехали. Так, давайте сперва так походим. Так, тут подъехало какое-то говно, мягко говоря. Давайте как лучше бросить. Давайте так. Все. Теперь надо аккуратненько сделать все. Давайте так. И давайте вот так. Все. Теперь. Интересно, мы снесем вот этих товарищей или нет? Кто что думает? Надаха, конечно, тоже неприятная. Ну давайте будем бить в этот фланг и поглядим. Так, я так подозреваю, что всех мы не снесем. Этот падла выжил. Так, но мы, наверное, сделаем вот так вот, чтобы похилиться. Так, этот нам не страшен по факту. Похилились и похилились. Бах. Так, этот отъехал. Давайте аккуратненько так походим. Вот, прекрасно. Сейчас будет чистка, и мы все вернем. И давайте так. Синий приди. Нет, синий не пришел. Так, хилимся. Давайте теперь так пробросим. Ну, где вы синий? Ну, блин, ну сколько мы... Вот, наконец-то. Наныл, получается. Давайте так. 5 чистка. Давайте так. Все равно ее зарядит, да? Дуру эдакую. Так, пофиг. Теперь, подруга, точно пофиг. Делаем так. Делаем так вот. И делаем вот так вот. Все, этот готов. Погнали дальше. Погнали дальше. Берем кобальт. Локи. Давайте сразу возьмем Газель Далила. И берем Кирюшу. Кирилл. Все, есть. Поехали. Может, хоть в одном тапке будет поле. Ну, походу, наверное, нет. Давайте пробросим сюда. Вот так вот. О, это хорошо, да, сработало. Сразу сделаем так вот. Ну и давайте сразу прямо и взорвем. Ну нахрен, может, его добьет камнями. Псину эту. Да, камнями таки добила. Теперь, пользуясь случаем, передаю, ребятки, вам большой-большой привет. Давайте бахнем сперва зайцем. Как оно там? Нормуль? И Кабальтино. Кабальтино добивает так. И Кабальтино, получается, добивает вот так. Все, тут изи-пизи.
Ну и давайте съездим вот сюда последним тапком. Последним тапком заберем хульду эту. Одеваем так, берем так. Обязательно берем эту и осла. Все, выезжаем. Выезжаем. Давайте сразу так. Сейчас спорим, ее зарядит. Нет, ее снесет нафиг. Ну, это хороший очень вариант, мне очень понравилось. Вы просто понимаете, вот я не то, что я там ворчу, я вот не люблю такого бреда, знаете, когда в одном тапке у вас, грубо говоря, вообще ничего нет, а в другом тапке вот такая вот фигня случается, как бы, да, и все как бы едет. Так, мы тут просто сносим этот фланг, приспокойненько, бахаем зайцу вот этим, бахаем вот так вот, просто в тупую бьем ослом, добиваем эту клушу спокойненько, и все. И теперь у нас есть все, как бы, мы можем не париться, мы можем перезарядить повторно фиолетовых, пускай там один сколько хочет, столько ультует. Тут как бы уже все. Все, даже вот куча желтых на поле, как бы нам пофигу. Ударил Один, перезаряжаемся, хилимся, бьем. Так, все, приехали зеленые и game set match, как бы. Ну вот да, вот им, понимаете, или все, вот или ничего. Нет какой-то вот золотой середины, как я люблю, там подумать, что-то вот крутить. Нет, просто или слив, или вот так. Все. Так, посмотрим, в какой мы жопе. Так, мы в жопе, 261 очко. Ну, это печально. Так, смотрим, значит, сюда. 18 тапков у нас, 10 у них, и разница в 100 очей. Но мы немножечко впереди пока. Мы немножечко впереди. Ладно, ребята, всем большое спасибо за внимание. Всем прекрасного настроения, всем полей, всем побед. Всем прекрасного настроения, всем прекрасной рабочей недели, всем мирного неба над головой, всем пока-пока.